Всем привет! Сегодня вы находитесь у меня в кабинете, и я сегодня покажу вам, как тут у меня все устроено. Это видео может быть полезно и интересно как клиенткам, так и мастерам. Поехали! Начнем с лазера. Лазер — это очень важная вещь. Желательно, чтобы он был неодимовый и хороший. Чтобы у него хватало мощности удалять что красные, что синие брови. Чтобы он работал в двух спектрах. Видел холодный спектр и теплый спектр. Давайте посмотрим на мое рабочее место. Здесь у меня стоит оборудование, вторичная анестезия, хлоргексидин и антисептирующее средство. Емкость для ватных дисков, нужные пигменты для процедуры. На второй полочке у меня лежат только перчатки, ватные диски. На третьей полочке у меня лежит крем Бипантен, различного рода первичные анестезии и иголочки. На третьей полочке у меня лежит емкость для отработанных одноразовых игл с последующей их утилизацией в специальной компании. Больше, на мой взгляд, на рабочем месте мастера быть ничего не должно. Потому что мастер должен сесть и больше ничего не касаться. Только то, что здесь. Еще при процедуре очень важно на лайнер одевать барьерную защиту, на анестезию, на то вообще, до чего мы касаемся, до емкости, до пигментов. Все, чего касается рука, которая контактировала с биологической жидкостью нашего клиента, мы ничего не должны трогать. Все должно быть обернуто в барьерную защиту. Это очень важно. Помимо рабочего места мастера, у меня есть еще, я так называю его, эскизный столик. Здесь у меня карандаши для отрисовки, это антисептики для дезинфекции после процедуры, мицеллярная вода, если нужно кому-то смыть косметику, вот такая чистящая лонговская, и антисептики тоже лонговские. Карандаши тоже в основном лонговские, но я не ориентируюсь, что они лонг, не лонг. В общем, я использую разные, вот такие вот использую. Главное, чтобы мне понравились цвета. Здесь нужны ватные палочки, точилка, зеркало. Больше здесь ничего тоже не нужно. Лишнего нагромождать не стоит. Очень важно обращать внимание на рабочий стул мастера. Потому что от того, как удобно ты сидишь, зависит и твое настроение, и твоя спина, и качество процедуры, соответственно. Очень важно, чтобы здесь у стула был опорный элемент для спины. Но в нашем случае это опорный элемент не для спины, а для локтя. Сейчас я немножко продемонстрирую. В общем, грубо говоря, клиент лежит здесь, его голова находится здесь. И чтобы расслабить руку и расслабить локоть, нужно локоть куда-то положить. Вот мы ложим локоть на этот ложемент, так скажем. Его желательно тоже нужно оборачивать в барьерную защиту, потому что все равно перчатками ты дотрагиваешься до него, это проверено. А как мы помним, никакого контакта с биологической жидкостью быть у нас не должно. Мы должны это не то что минимизировать, а этого быть вообще 100% не должно. Вот. Некоторые, я видел, мастера выбирают почему-то стулья без опорной спинки. И как без опорной спинки, то есть у тебя локоть будет всегда на весу, это крайне неудобно, я пробовал. Лучше не пробуйте, лучше возьмите сразу же со спинкой. И, естественно, она должна регулироваться по высоте. Сейчас я вам расскажу про кушетку. Выбор кушетки напрямую зависит от бюджета. Ну и нужно понимать, насколько она будет удобная. Есть недорогие, дешевые, бюджетные для старта массажные кушетки, но нужно понимать, как они раскладываются. Потому что некоторые мастера работают позади, некоторые мастера работают слева, некоторые мастера работают справа. Я работаю слева относительно клиента, потому что я левша. И
И у меня была на начальном этапе такая массажная кушетка, а-ля массажная, ну такая. В общем, здесь была ножка, и эта ножка постоянно мешала. Ты об нее постоянно спотыкался. На это нужно обращать внимание. То есть место, где ты будешь подходить к клиенту, должно быть свободно. Подороже кушетки, они, конечно, поудобнее. К примеру, если девочка пришла на 3 процедуры сразу же, это примерно на 6 часов работы. Конечно, она не все 6 часов будет лежать на кушетке, да, она будет вставать, но тем не менее, когда кушетка просто прямая, массажная такая, девочка лежит, и у нее там онемеет и шея, и все остальные, значит, части тела. Вот эта кушетка очень удобна тем, что можно отрегулировать высоту спинки, ноги немножко опустить, поднять. И также поднять вверх или вниз при отрисовке эскиза тоже очень важно, потому что высота, то есть длина туловища у всех девочек разная. Я обычно рисую, когда девочка сидит, и иногда я подстраиваю. То есть если она прям вот высокая-высокая, я чуть опускаю. Но так, в принципе, у всех длина туловища одинаковая, более или менее, поэтому я почти даже не трогаю эту опцию, так скажем. Это в крайней необходимости, когда вот девочка прям очень большая, чуть-чуть немножко опускаю. Вот этим это удобно, но бюджет такой кушетки примерно около 40 тысяч. Бюджет кушетки обычной массажной, которая для начала тоже хорошо справляется со своими функциями, примерно 10 тысяч. То есть вот такая вилка цен. Про оборудование и технические средства мы закончили. Сейчас давайте остановимся на том, какой должен быть ремонт в помещении. Помимо ремонта нужно обратить еще и на отдельные предметы интерьера, такие как шторы, светильники, шкафчики. Они не должны быть рельефные, матовые, они все должны быть гладкие. Никаких тканей не должно быть, никаких там ажурных вот этих всяких штук быть не должно. Все должно протираться, дезинфицироваться. Даже светильник, он не должен быть выпуклый, матовый. Он тоже должен протираться и дезинфицироваться. Ну и осталось показать только мой шкафчик и 3 полки. Вот на первой полке у меня пигменты, очень широкий выбор. Дальше у меня идут медицинское мыло, медицинские маски и пеньюары. И дальше хлоргексидин и карандаши. Ну что, сегодня вы побывали у меня в гостях в моем кабинете. Надеюсь, вам понравилось. Мне эта экскурсия понравилась тоже. Сценарий я не писал, все импровизировал, все вот прямо на ходу. Уложились даже за сколько? За час. Это уже хороший результат. Поэтому за наш труд, за мой труд, за труд моего видеооператора Василия ставим лайк, подписываемся. Ну, это по желанию, конечно. Пишем комментарии и вот как-то пишем, что вы хотите видеть дальше. Может быть, у вас будут какие-то темы, какие-то идеи. Я готов слушать, слышать. И все. Всем пока.